Горит Цветаевский костер осенним пламенем рябины. Во имя, в честь родных сестер Анастасии и Марины горит Цветаевский костер. И каждый год костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины, Анастасии и Марины. Горит октябрьским тихим днем, теплом нам души согревая. Стоим в кругу перед огнем, их светлый образ вспоминая. Справа сейчас, вот по ходу автобуса, мы едем по улице Беднякова. Раньше она называлась Дубительская, но во времена Анастасии Ивановны, находившаяся здесь, уже, конечно, была Беднякова. Справа вот это строение, бывшая кулинария, место, где был рыночек. На этот рынок Анастасия Ивановна пошла, ее здесь ограбили, украли справку об освобождении, в том числе документы, деньги, и ей выдали временное удостоверение в городе Соколе, которое нам помогло установить адрес. Адрес первый квартал, дом 17. Ну, квартира номера не меняла. Квартира, в которой жила семья Трухачевых, Андрея Борисовича Трухачева, начальника стройплощадки Печаткина, его жена Нина Андреевна, здесь вот у них родилась дочь, был сын Нины Андреевны от первого брака Геннадий, который сюда приехал уже школьником, и здесь тоже продолжал обучение в этом районе. Вот их квартира находилась на втором этаже, два крайних окна, и вот по расположению выступов, видите, да, под окнами второго этажа, в том числе под широким, вы предполагаете, что здесь был балкон. Он на самом деле здесь существовал. Мы предполагаем ее такую конфигурацию по фотографиям более позднего времени, предоставленным нам жителями Печаткина, в частности, Валентином Душичевым. Но выход был из той, и из другой квартиры, и Анастасия Ивановна вот из своей комнатки, а это угловое как раз окно, она вполне могла попасть на этот балкончик, отдохнуть на нем. И как утверждал Геннадий Васильевич Зеленин, она его называла внуком, бабушка там иногда и писала, то есть ее закрывали одеялом, и она сидя писала или письма, или вот над чем-то работала. И вот про этот дом нам сразу сказали, что здесь жило начальство Суханского производства. Может быть, по этой причине он один из самых крепких оказался. Квартиры, но все были коммунальные, а в 40-е годы, да, и жители тесно общались друг с другом. Вот тут же Сергей Горкин сфотографировал жительницу, которая наверняка знала Анастасию Ивановну Цветаеву, выходящую и сидевшую на скамеечке. Скамейки здесь были две. В 15 году, когда Ольга Андреевна приезжала, Трухачева, впервые в эту квартиру, еще при живущих здесь жильцах, нас гостеприимно очень приняли. Вот здесь была скамейка, мы ее фотографировали, здесь была скамейка. Ну, вот это последняя, которая исчезла. Да, палисаднички были, заборы, насаждения, цветы. Очень много цветов, как мне сказали, было именно в конце 50-х годов. Порта и Суханским комбинатом, оно вот, к сожалению, уже да, исчезает. Если у вас будет, да, такое желание поддержать наше намерение в обращении к главе Сокольского района Юрию Алексеевичу Васину, чем оно знаменито? С Цветаевыми, конечно, оно связано. Первые же слова Ольги Андреевны, когда она здесь оказалась в феврале 15 года, я у нее спрашивала, могла Анастасия Ивановна вот к реке выходить, да? Ольга Андреевна сказала, да, конечно, она должна была быть здесь, потому что все, что связано с рекой, она любила очень. Да? И Геннадий Васильевич подтвердил в прошлом году, что они часто здесь были с Ритой. Это была пристань Печаткина. Это был такой транспортный узел, который закрыли в 80-е годы. На старых фотографиях он вот выглядит, видите, очень оживленно, очень красиво.
деревянная постройка специальная, да, доки, очень много здесь плавало вот самых разных катеров, да, судоходных, таких передвижных транспортных средств. Всех, кто понимает, да, почему у нас сегодня такая встреча под названием «Цветаевский костер». «Сокол» 6 лет назад присоединился вот к этой традиции. Мы действительно осуществили подготовку для первого костра Цветаевского на Вологодской земле с целью привлечь внимание к сохранению дома, находящегося по адресу улицы Фрунзе, 8. На 5-м костре мы уже говорили о том, что у дома появился хозяин в лице Кирилла Белозерского музея-заповедника по решению Министерства культуры, руководитель Михаил Николаевич Шарамазов. Я прошу его выйти сюда. Когда сказано, объявлено, да, мы планировали, конечно, что Цветаевский костер будет уже на территории перед домом. Территория будет облагорожена. Но вы сами прекрасно понимаете, какие обстоятельства этому помешали. Тем не менее, это решение остается в силе. И все, наверное, будет происходить так, как мы этого хотим. Для того, чтобы культура городская, культура района, культура Вологодской области, она не была какой-то отдельной, самодостаточной, она была связана с общероссийской культурой, чтобы это было поддержано вот таким мировым ощущением связей русских людей с Англией, с Францией, с Германией, со многими странами, где имя Цветаевых просто знак культурного единства, знак культурной исторической памяти. Вот это наше общее устремление, которое вы сегодня поддерживаете. Я надеюсь, все будет замечательно, да? Но самое главное нам сейчас начать с Цветаевского гимна, поэтому я еще прошу Татьяну и Александра сюда выйти, приготовиться тем, кто готов поддержать, знает этот текст, уловить мелодию. Мелодии очень разные Цветаевского гимна. Он именно наш такой вологодский. В Тарусе поют другой. Я прошу сюда выйти Сергея Лопотова, чтобы вы его увидели, автора текста этого гимна. Он опубликован и в Павлодаре в специальном сборнике. Даже там поют уже этот гимн. Очень нравится им эта песня. Вот я к микрофону приглашаю исполнителей. Прошу сюда выйти еще Надежду Ивановну Хамидгалееву, руководителя управления культурой Сокольского района. Надежда Ивановна — человек, который в очень сложных обстоятельствах очень чутко реагировал на наши просьбы и даже требования. Мы иногда с требованиями к ней приходили. Это человек, который поддержал вот эту традицию цветаевских костров. Я думаю, что она тоже под гимн, под исполнение. Мы будем и петь, и зажигать. Горит цветаевский костер, осенним пламенем рябины, во имя, в честь родных сестер Анастасии и Марины. Ведь каждый год костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древо век Анастасии и Марины. И не засохнет древо век Анастасии и Марины. Их веки жизни день за днем, стихов стихию, дум и мысли горит рябиновым огнем. Поленья жжет, как осень листья, и каждый год костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины. И не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины. Друзья, добрый день.
гости. Мы рады вас всех видеть в нашем городе Соколе, на Цветаевском костре. Именно имя Анастасии Цветаевой, Цветаевский костер, стал таким знаковым уже событием в культурной, в литературной жизни нашего города. Это, наверное, то событие, которое связывает сегодня наш небольшой, маленький провинциальный город Сокол с историей, с культурой не только Вологодской области, но и всей нашей большой страны, Российской Федерации. Я благодарна всем почитателям таланта литературы 20 века, всем почитателям творчества Анастасии Цветаевой за ваше неравнодушное отношение к ее творчеству. Конечно же, огромное спасибо хочется сказать и Елене Витальевне. Вот благодаря таким людям, да, пропагандируются литературные традиции, и благодаря ей, наверное, очень многое делается по пропаганде творчества Анастасии Цветаевой в нашем городе. Очень приятно, что сегодня с нами Кирилло-Белозерский музей-заповедник Михаил Николаевич, и мы надеемся, что уже через несколько лет, да, Фрунзе 8 и имя Анастасии Цветаевой будет вот огромной большой точкой в литературно-туристической карте Вологодской области. Со своей стороны хочется сказать, что администрация Сокольского муниципального района и дальше будет поддерживать эту литературную традицию и прикладывать все усилия, чтобы имя Анастасии Цветаевой жило. И я думаю, что я здесь перед всеми могу пообещать, что в этом году мы все-таки снесем злополучное здание, да, вот, которое стоит рядом с домом, и уже на следующий год можно будет проводить Цветаевский костер именно там. Но сегодня мы выбрали для организации Цветаевского костра тоже очень замечательную площадку. Вы видите сзади, впереди вас, да, сзади меня наша великолепная река Сухана, и место это тоже очень символично, потому что когда-то давным-давно здесь была деревня Медведева, деревня Соколова, именно те две деревни, от которых пошел вот город Сокол, да, то есть здесь мы тоже находимся не случайно. Сегодня я вам всем желаю прекрасного, хорошего настроения, и погода нам помогает в этом. И, конечно же, получить удовольствие и от природы, получить удовольствие от общения, от прекрасной музыки, от прекрасных стихов. И надеюсь, что этот день останется у вас в памяти как один из замечательных дней. Михаил Николаевич, пожалуйста, приветствую. Добрый день будущего, потому что в настоящем Кириллов еще ничего не сделал для Цветаевского дома. Единственное, что и дом, и территория оформлены теперь в музее, это наша собственность. И я, к сожалению, о том, что мы в этом году ничего не успели сделать, но вы сами понимаете, что пандемия сбила нам все карты и спутала наши планы. И надеюсь, что на будущий год все будет иначе. Но видя вас, видя ваши лица и ту золотую осень, которая стоит на дворе, надеюсь, что все будет замечательно, и мы с вами будем встречаться в совсем других условиях и совсем другой обстановке. Но самое главное, что есть Елена Витальевна, есть вы, и память об Анастасии Ивановне, память о семье Трухичевых на этой земле не погаснет и останется у всех как яркое, светлое и очень нужное для всех нас воспоминание. Спасибо вам. Но она написала свое приветствие. Дорогие друзья, приветствую вас на Цветаевском костре памяти. Год трудный, но мы вместе, и это замечательно. Вспоминаю с теплотой нашей встречи в прошлом году. Спасибо вам за память о всех членах нашей семьи Цветаевых. Я благодарна и сотрудникам Кирилло-Белозерского музея-заповедника, которые приняли на хранение экспонаты будущего музейного центра в Печаткино, и сотрудникам Краеведческого музея в Соколе за участие в судьбе Цветаевского дома, а также в подготовке и проведении Цветаевских костров на Вологодской земле. И в Москве ждут своего часа отправки новые экспонаты. Я эту коробищу видела. Ну и к этой коробке еще Ольга Андреевна постоянно что-то добавляет, что-то находит.
Моя семья, мои близкие выражают признательность тем представителям власти Сокольского района и города Сокола, которые помогают решать многие вопросы по дому и по организации ежегодной встречи у Цветаевского костра. И сегодня мне хотелось бы вспомнить о людях, которые ушли в этом году, о тех, кто искал и сберег для нас творчество поэта Марины Цветаевой, открывал нам неизвестные ранее события из жизни семьи Цветаевых, их родных и друзей. Один из них – это Лев Абрамович Мнухин. Легендарное для цветаевцев имя, замечательный человек. А как жаль, что не будет уже с нами Татьяны Карповой, помощницы и активной участницы Цветаевских костров на Вологодской земле. Имена, предметы, судьбы – все это относится к нашей памяти. Низкий поклон Людмиле Кузнецовой за имя Абезгуза Александра Яковлевича, за ее кропотливые поиски, за переписку с Вадимом. Ведь Абезгуз еще один человек, связанный с нашей семьей в Печаткино. И это на самом деле открытие. И я рада, что на костре прозвучит имя Александры Стрельниковой. Я помню занятия бабушки и папы гимнастикой, разработанной этой женщиной, с которой Анастасия Цветаева была знакома лично. Это имена и судьбы, это память. Всем вам и вашим близким здоровья, и еще раз здоровья. С надеждой на будущие встречи. Ольга Трухачева, 14 сентября 2020 года, Россия, Америка. Стрельниковой прозвучало, поэтому я думаю, что Валентина Зуева и споет нам. Может быть, вначале споете, да, может быть, так удобнее. Или уже нам устроит вот такую разминку небольшую, чтобы пояснить, а что такое гимнастика дыхательная Стрельниковой, и в чем был один из секретов долголетия Анастасии Ивановны. Оказалось, что сокольчанка Валентина Зуева, живущая в Вологде, готовая поехать на Цветаевский костер в Сокол, знает, проводит занятия по этой дыхательной гимнастике. Каждое дыхание выполняется с каким-либо движением. Например, вот ладошки, да? Мы дышим и ладошками сжимаем ладошки. Вот так. Ну, потом выдохните, чтобы все из себя. Два шарика. Синий, зеленый, синий лазурь, в которую была устремлена Марина Цветаева. Зеленый зелень, цвет травы, растений, жизни, спасшей Анастасию Ивановну Цветаеву вот в ее лихолетиях, в ее испытаниях. И у нас всегда эти два шарика запускают дети. Я прочитаю приветствие от Ольги Николаевны Григорьевой, руководителя музея Анастасии Ивановны Цветаевой, единственного пока в мире, из Павлодара. Дорогие друзья, с берегов Иртыша к берегам Суханы мы шлем свои сердечные поздравления всем, кто собрался на 6-й Цветаевский костер на Вологодской земле. Как радостно думать, что в разных странах, на разных континентах множество людей объединяют любовь к творчеству сестер Цветаевых, к их высокой духовности и неугасаемому горению. В Павлодаре 16-й Цветаевский костер пройдет 27 сентября, в день рождения Анастасии Ивановны Цветаевой, чья судьба связана с Вологодским краем. В отблесках Цветаевского пламени мы будем вспоминать и тех, кто ушел от нас в этом нелегком году. В июне не стало выдающегося цветоеведа Льва Абрамовича Мнухина. Пусть память о нем прозвучит для цветаевцев Вологды это стихотворение. Говорят, что человек уходит, только память наша не уйдет. Он вчера уплыл на теплоходе. Был прекрасен этот теплоход. На таком в Елабугу мы плыли. Тот, кто помнит, тот меня поймет. Все смешалось, не были и были. Скорбь, восторг, цветаевский полет. Он отплыл легендой глыбой льдиной. Что оставил это нам хранить? Он, конечно, встретится с Мариной. Будет им о чем поговорить. Будет хранить этот цвет, эту память. Ольга Григорьева, лауреат премии имени Марины Цветаевой, член Союза российских писателей, Союза писателей Казахстана, директор музея Анастасии Цветаевой, Павлодар, Казахстан. Шарики мы должны связать. Есть такое стихотворение у Марины Цветаевой, горькое и предвосхищающее судьбы их обеих. Две неразлучных к разной доле помчатся в разных поездах. Но пусть хотя бы через шарики они будут связаны, пусть они будут вместе. Выпускаем, аплодируем.
высоко себя хорошо чувствует. Выходите, читайте, пожалуйста, в любом порядке. Двигайтесь, да? Выходите сюда. Те, кто хотел бы прочитать, сказать, не бойтесь. Добрый день, Альбина Сберегаева, Вологда. Я вообще очень редко читаю стихи. Это требует каких-то нравственных, моральных, духовных затрат. А мы их тратим на всякую ерунду. И на поэзии, получается, совсем нет времени. Но есть такие люди, вот такой свет, вот такая энергия, который говорит: подождите, вот эта повседневность, в которой мы живем, она не главная. И я благодарю этому проводнику Елене Витальевне Титовой, которая меня познакомила с поэзией Анастасии Ивановны Цветаевой. Она не заставляла меня, не мучила, не пытала, ничего не говорила, но светом своей души, своей энергией, своей силой она меня просто влюбила. Влюбила в это имя, в это слово, в стиль, в ритмику. И, конечно, пришло это время X, когда были отложены все эти неважные дела, и я взяла томик стихов и, не торопясь, с удовольствием, с этим погружением, с этой верой в великую поэзию Анастасии Ивановны Цветаевой я раскрыла эту книгу. Я была поражена, насколько Анастасия Ивановна уважительно относится к читателю. Она поднимает с него, она с ним говорит словно с равным, говорит серьезно, душевно, рассказывает так, как на самом деле есть. Много непонятных слов, сложная ритмика, образы. Но когда тебе доверяют, когда с тобой серьезно разговаривают, то невольно хочется приподняться на носочки и сказать: да, я готова вас слушать. И вот я не потратила время, это неправильные слова. Я познакомилась, пообщалась через стихи, через ее образы с Анастасией Ивановной Цветаевой, а потом закрыла книжку. Поняла, что я наполнена до краев каких-то эмоций. И вдруг в голове возникает строчка: над двором и грязным, и пустынным, и понеслось. Вот это тот самый хук, вот этот самый крючок, когда невольно из всей золотой поэзии вдруг тебе начинает что-то отвлекаться. Елена Витальевна, вот очень странно с этим стихотворением. Мне такое чувство, что я его знаю. Я его знала, я его слышала и, наверное, даже написала его я. Вернее, вместе с Анастасией Ивановной Цветаевой. Я очень стесняюсь, у меня нету опыта чтения стихов, тем более работы на микрофон, я буду подглядывать. Я считаю, это не очень правильно, но мне хочется, чтобы слова звучали точно, а окончания вообще звучали словно музыка. Над двором и грязным, и пустынным в небе первая горит звезда. Задыхаясь жизненною тиною, вверх гляжу. Когда же, о, когда, крылья распахнувшись за спиною, и скорбя о тех, кто еще тут, без помехи тела, без конвою, пронесусь я вечером вот тут, над двором и грязным, и пустынным, над тобой ушедшая земля, до скончания лет сей мир покинув, и тревожным жалобам в меня. Знаю, это за собою ты меня зовешь, ушедший друг, связаны единою судьбою, введены в единый света круг.
вечером, как облако над скинией, ты таинственно мерцаешь мне, благодатная звезда пустыни, указующая путь во тьме. Благодарю вас. Тамара Ивановна, город Вологда. Цветаева очень любила старую Москву. Из этого цикла стихи я и хочу вам прочитать. Облака вокруг, купола вокруг. Надо всей Москвой, сколько хватит рук, возношу тебя, бремя лучшее, деревцо мое и лицо мое. Наконец-то встретила надобного мне. У кого-то смертная надоба во мне. Что для ока радуга, злаку чернозем, человеку надоба человека в нем. Мне дождя и радуги и руки нужней. Человека надобо рук в руке моей. Мы группа «Осколки мыслей». И мы для вас сегодня споем песню на стихи Марины Цветаевой «Колдунья». Яревые страсти мои велики, вся жизнь моя страстная дрожь. Глаза у меня огоньки, угольки, а волосы светлая рожь. И тянутся к ним из хлебов васильки, загадочный век мой хорош. Загадочный век мой хорош. Хотела бы рассказать стихотворение Цветаевой «Мне нравится, что вы больны не мной». Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую. Не прочите мне в радовом огне гореть за то, что я не вас целую. Что имя нежное мое, мой нежный. Не упоминаете ни днем, ни ночью всуя, что никогда в церковной тишине не пропоют над нами аллилуйя. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная, сами так любите. За мой ночной покой, за редкость встреч с закатными часами, за наше негулянье под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами. Расстояние версты мили нас расставили, рассадили, чтобы тихо себя вели по двум разным концам земли. Раз. Расстояние версты дали нас, расклеили, распаяли, в две руки развели, распяв, и не знали, что это сплав вдохновений и сухожилий. Расслоили стена даров, расселили нас, расселили нас, расселили нас, как орлов, расселили нас, расселили нас, расселили нас, как орлов. Заговорщиков версты дали, не рассорили, растеряли по трущобам земных широт,
Рассовали нас, рассовали нас, рассовали нас, как сирот. Рассовали нас, рассовали нас, рассовали нас, как сирот. И раз, расстояние версты мили нас расставили, рассадили, чтобы тихо себя вели по двум разным концам земли, который уж, ну который март, разбили нас, как колоду карт. И раз, раз, раз. И каждый год костру гореть, пока мы памятью едины, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины. Их вехи жизни день за днем, стихов стихию, дум и мысли горит рябиновым огнем. Поленья жжет, как осень листья, и каждый год костру гореть, пока мы памятью хранимы, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины, и Марины. Расстояние версты мили нас расставили, рассадили, чтобы тихо себя вели по двум разным концам земли.